Hi guys! 大家你们好. Ütükünnen doğuttu. Всем привет! Ütükünnen, меня зовут Туяра, я из Якутии, и третий год мы живем в Казахстане с семьей. С супругом мы воспитываем 4 детей. По национальности мы саха. И сегодня я подготовила вам видео о том, как мы вдали от родины сохраняем наш родной язык. Я думаю, это будет очень интересно всем, кто задумывается о сохранении родного языка. Это мое первое видео в YouTube, где я прям face-to-face с вами разговариваю. И немножко хочу рассказать о себе и о своей семье, почему я пришла к мысли записать это видео. Вместе с супругом мы воспитываем 4 детей, как ранее я говорила. По национальности я саха. Мы говорим про себя, что мы саха. Мы не якуты. Якуты – это не наше самоназвание. Наше самоназвание саха. А якуты – это из русского языка пришло или из какого-то другого языка. Это не важно. Мы саха. И мне не нравится, и многим не нравится, когда, например, говорят якуты, или якутка, или вот так. Мы саха. И прошу вас также говорить по отношению к другим моим землякам, что они саха. И, дорогие земляки, вы тоже, пожалуйста, говорите, что вы саха. Это самое вот правильное название нашего этноса. У меня родной язык – это якутский язык, сахатылла. Сахатылла относится к тюркской языковой семье. Я сама говорю на 4 языках. Это якутский, русский, английский и китайский язык. По специальности я филолог-преподаватель китайского языка. Так получилось, что мы из Якутии уехали уже почти 5-й год, за пределы живем, и за это время наши дети также продолжают говорить на родном языке, общаться между собой, и как это у нас получилось. У меня 4 сыновей, старшего зовут Арчилан, ему сейчас 18 лет, второму сыну Тимиру 10 лет будет, вот буквально через неделю, третьему сыну 6 лет в настоящее время и самому младшему 4 года. У всех якутские имена: Арчилан, Тимир, Алтан и Уран. Мы решили дать им якутские имена не только потому, что у меня якутское имя, а потому что таким образом мы возвращаемся к своим истокам. Наверное, мало кто знает то, что в Якутии в основном у населения русские имена, ну даже не русские, это на самом деле греческие какие-нибудь, древнегреческие имена. Долгое время запрещали давать детям якутские имена. Но все Поправочка скорее не приветствовалась. это изменилось, когда вот кто-то давал или брал себе псевдонимы. И вот мой отец, его звали Алас От. Алас – это фамилия наша, От – это его имя. В начале 90-х годов прям очень большой борьбой отвоевал себе по законам сменить полностью имя на якутское. Об этом отдельно будет видео. Раньше он носил имя Шарапов Петр Николаевич, и никто бы не сказал, что он саха по национальности, потому что все равно каждый народ идентифицируется и различается по своим именам. Когда перед тобой Иванов Иван Иванович, например, очень сложно догадаться, кто он по национальности. У нас в Якутии вот такая ситуация была, но она есть, конечно, но в последние вот десятилетия очень многие родители все-таки начали давать детям якутские имена, и многие меняют полностью фамилию, имя. Это очень круто. Я очень горжусь, то, что дело моего отца продолжается, потому что он всегда говорил о том, что вот мы саха должны носить свои исконно якутские имена. Поэтому мы детям начали давать тоже якутские имена. Ну, моя история то, что в детстве я была тоже не Туярой, я была Натальей, и тут стала благодаря моему отцу Туярой. Я очень счастлива быть теперь Туярой, и везде я чувствую себя очень комфортно. Старшего зовут Арчилан, это на якутском языке Арчи, как защитник. Арчи – это у нас целый обряд о том, когда
мы очищаемся от всего плохого, Арчилаган Денбар, и вот поэтому мы дали имя ему Арчила. Ну и кроме того, то, что мы выбирали имена, которые были бы созвучны и легко произносимы другим народам. И как Арчи, Арчибальд, например, Арчи, Арчилан. Вот. Поэтому у него вообще не бывает проблем с этим, как его имя пишут, например. Второе имя это Тимир. Тимир это на якутском языке как железо, ну как и в других тюркских языках. Тимирхан, Тимирлан и так далее. Ну и еще как в англоязычной вариации как Тим. Вот. Третий сын Алтан. Это на якутском языке у нас звучит как медь. А в других тюркских народах Алтан это в основном как золото. У нас есть вот Iron Man, Тимир, и Алтан это Golden Boy, наш золотой мальчик. И третьему сыну дали имя Уран. Имя Уран я выбрала сама, потому что так получилось, что мы договорились с супругом о том, что когда мальчикам он будет имена давать, а я девочкам. Но, как видите, у меня 4 сыновей, и имена выбирал он, а в этот раз выбрала я. Как это случилось? Я очень люблю читать исторические вот книги, и когда я была беременна 4-м сыном, я читала как раз-таки работу Гаврила Ксенофонтова про шаманизм. Это якутский ученый, и там я нашла слово Уранхай. Ну, в принципе, Уранхай Сахалар, вот так, как мы себя называем, но там было классное, очень классно он объяснил Уран, вот Уранхай, да, Уран, Уранай. И мне это очень понравилось, Уран. И плюс еще оно означает, ну, например, у древних греков, римлян, греков о том, что это вот бог неба, Уран. Это так же, как ископаемый, который уран у нас в Якутии добивают, как и железо и золото. Ну, это таблица Менделеева у нас получилась. Это очень забавная ситуация. Ну, и плюс еще уран на якутском языке это талантливый. Переводится как талантливый. И оно такое тоже звучит очень хорошо. И мы выбрали имя ему Уран. Вернемся ко мне. Я родилась в городе Якутске, и мои родители, мои бабушка с дедушкой все-таки сделали огромный вклад в том, что они меня воспитывали на родном языке. В то время, когда я родилась, были все равно сложности, и до сих пор бывает то, что якобы в городе сложно воспитывать детей на родном языке. Но нет. И в то время у нас было очень мало детских садиков и тем более школ с воспитанием на родном языке. И, к сожалению, сейчас ситуация тоже не лучшая, спустя вот почти 40-30 лет. И мне повезло, я считаю, что мне действительно очень повезло родиться в то время и в том месте, потому что в начале 90-х годов общественно-политическая ситуация в нашей республике начала меняться, и наш президент, первый президент Республики Саха и его соратники начали открывать якутские школы, о том, что заговорили о важности именно родного языка, о том, что и начали приниматься именно на законодательном уровне какие-то большие проекты и программы для обучения на родном языке. Поэтому, да, мне повезло учиться в якутской школе. У меня были потрясающие учителя, которые оставили во мне огромный след и знания, которые я до сих пор передаю своим детям. Я этому очень благодарна, действительно. Так вот, вернемся к тому, что вот, почему якутский язык и как вот, в реалиях городской жизни мои родители смогли передать нам вот именно знание родного языка. Ну, во-первых, у отца нашего было правило разговаривать. Тимир, улар пожалуйста. Все, молодец.
Якутский язык относится к тюркской языковой семье, так же как казахский, кыргызский, уйгурский, татарский и другие языки. Всего саха по национальности по России 478 тысяч человек, из них живет 469 в республике Саха-Якутия и занимает огромную площадь на Дальнем Востоке и по всей России. Площадь республики Саха, она больше, чем Казахстан. Да, у нас такая огромная территория, но нас очень мало. И согласно атласу исчезающих языков ЮНЕСКО, Саха отнесен к уязвимым языкам. Что это значит? То есть в 2010 году 450 тысяч говорили на якутском языке, а в 2020 году только 377 тысяч человек. На это есть очень много причин и влияний, почему же все-таки якутский язык исчезает. Это же, конечно, глобализация и то, что, к сожалению, у нас очень мало школ, в котором идет обучение на родном языке, детских садов, всегда не хватает мест ни в школах, ни в садиках, даже если человек хочет, вот родители отдать своего ребенка в якутскоязычную школу, то бывает это очень проблематично. В нашей семье, вот благодаря моему отцу, мы стали носить якутские имена и также сохранять наш родной язык. Самое большое правило, которое было в нашей семье, то, что мы дома, внутри, друг с другом разговаривали только на якутском языке, на родном языке, а за пределами, конечно, хочешь на русском, хочешь на английском, хоть на каком языке. И этого правила мы придерживаемся до сих пор. И я как бы сама, как плод эксперимента своего отца, могу подтвердить то, что в нашей семье мы все до сих пор разговариваем только на якутском языке. И наши дети также, они билингвы, говорят на двух языках, как родной русский идет и якутский, но они все равно между собой разговаривают только на якутском языке. Старший сын ходил в детский садик якутский, и до 5 лет он не говорил, до 6 лет совсем на русском. Он, конечно, у нас русский язык, это пассивный язык, то есть мы ему вообще не обучаем детей, не разговариваем с ними, и они получают вот знания о языке только извне. Это получается все равно телевизор, общение на улице, надписи, музыка. Это все равно как бы считается пассивное изучение языка. Поэтому так, они очень поздно научились разговаривать на русском. Ну, это вот старший сын, например. Вот младшие дети, они у меня конкретные билингвы. Тимир заговорил на русском языке только после того, как переехал в Казахстан. Ну, так получилось, что у нас в основном в ЖК, где мы жили, дети говорят на русском. И здесь они, конечно, отточили свои знания на русском. Но между собой они продолжают разговаривать только на якутском языке. Я этим очень горжусь и требую этого. И они сами тоже, когда кто-то начинает на каком-то языке разговаривать на русском, то они говорят: говори сахалы. Вот. Поэтому я считаю то, что знание родного языка, она исходит только от семьи, из семьи, и ответственность за знание языков родного языка – это именно ответственность родителей, это не ответственность школы, это не ответственность Ютуба, и только вы сами определяете, как и на каком языке будут говорить ваши дети. Конечно, говорить на другом языке, на русском языке, это было бы проще воспитывать детей. И мы жили в Краснодарском крае в России, потом пожили в Москве, потом переехали в Казахстан. И несмотря на это, вот, например, самому младшему сыну, когда мы уезжали из Якутии, ему было только 1,5 годика, год и 5 месяцев, но он сразу заговорил на якутском языке, потому что мы с ним общались только на якутском языке. Ну, кроме этого, конечно, музыку мы иногда слушаем на якутском, на родном. И только вот общение вместе, только друг с другом нам помогает сохранять наш язык. И каждый раз мы говорим важность о том, как вот детям понимать свой родной язык. И да, конечно, в эмиграции бывает сложно найти
друзей им, например, я поняла, что вот недавно у нас была встреча с земляками, и детям нужна вот именно общение на родном языке со своими сверстниками. Это, конечно, важно, но не определяет, конечно. Так почему же мы стараемся сохранить наш родной язык? Во-первых, это самоидентификация. В глобальном мире очень много людей, потерянных людей, которые не знают, кто они есть. Знание родного языка, хотя бы базового, там, откуда ты есть, дает тебе такую ниточку, когда ты можешь дотянуться до своих предков, и то, как наши предки вот сколько веков жили отрезанными от мира, от большого мира, и они сохраняли свою культуру, свой язык, свои традиции, и за какие-то там, не знаю, 50 лет, чтобы язык исчез, это вот так по щелчку может быть, и я не могу предать своих предков вот такой безалаберностью и безответственностью о том, чтобы дети заговорили на другом языке. Мне самой важно, и важно, чтобы мои дети ощущали вот эту связь со своими предками. Также это родной язык дает ощущение причастности вот к обществу, к сообществу, чтобы была своя такая стая, да, например, вот. И знание языка, любого притом, развивает работу мозга. Как это происходит? Считается якобы, вот многие-многие годы, например, те же логопеды говорили, что ребенка нельзя путать двумя языками, ребенок должен говорить только на одном языке. Это неправильно. Наш мозг, это давно доказано учеными различными, о том, что наш мозг может и параллельно по 2, и по 3, и 4 языка изучать. И это нормально. Это мы тем самым развиваем наше мышление, работу мозга, вот эти новые нейронные связи, которые делают нас человеком только благодаря вот именно богатому языку, знанию родного языка и других языков. Бывает то, что люди говорят, то, что фу, вы говорите с акцентом на русском или на английском или на якутском языке, на любом языке, но на самом деле акцент – это настоящая визитная карточка и изюминка человека. Не надо стесняться акцента, это наоборот придает нам особый шарм. Кроме этого, как бы это знание родного языка – это конкурентное преимущество. Тем больше языков вы знаете, тем это лучше. Да, возможно, можно сказать, якутский язык, он не такой популярный, и то, что ты знаешь, это типа никому не нужно. Но благодаря знанию родного языка, вот именно якутского языка, мы можем понимать казахов, кыргызов, турков и изучать все больше и больше языков. Вот сколько мы живем, за 2 года у меня старший сын спокойно выучил казахский язык, и он уже сейчас говорит на 5 языках. Это очень круто. И нам проще изучать новые языки. Да, мы знаем, например, русский язык, это тоже мой родной язык, я люблю русский язык. И благодаря русскому языку я, например, могу понимать, например, славянские языки и их быстро изучать. Это вот знание родного языка, это для нас ключ, большой ключ к открытию новых языков. И еще один очень важный момент, причина, почему я должен знать или изучать свой родной язык. Когда ты живешь в своем мирке, в своем аласе, ауле или в деревне, ты не понимаешь, что кто ты есть, потому что рядом с тобой всегда находятся те самые свои знакомые люди, твои родные. Да, ты говоришь «я саха», но не особо не придаешь этому значения. Но когда ты выезжаешь в другую страну, в другое место и начинаешь понимать, кто ты есть, я, оказывается, да, я саха. А еще, если ты говоришь на якутском, на своем родном языке, не на якутском, а на своем родном языке, люди начинают тебя уважать еще больше, относятся еще лучше, и ты сам начинаешь уважать себя и любить себя. Вот я еще говорила про работу мозга. Это также вот умение нас переключать
на разные языки. В нашей семье, например, все, вот мои родные и мой отец, все говорим на разных языках. Отец говорил на английском, французском, русском, на турецком, и он еще все равно продолжал изучать другие языки. Вот. Я на 4 языках говорю, другая сестра говорит на тоже нескольких языках. Это вот английский, русский, якутский, чешский, итальянский и еще там другой язык изучает другая сестренка. Также вот базово русский, якутский, японский, турецкий и испанский. Она на 5 языках говорит. И мы сейчас с детьми, вот, например, Тимир у меня там сейчас сидит, занимается, он говорит уже на 3 языках, потому что мы с детства даем им еще английский язык, вот родной якутский, русский и английский язык. И в планах мне дать им еще базово 2 иностранных языка, чтобы они начали изучать, например, тот же китайский. Я обожаю китайский, это очень легкий язык. Я думаю, что моим детям, один из моих детей, кто-то заговорит на китайском языке. Какой вклад может каждый из нас делать для развития и сохранения своего родного языка? Это, конечно же, самому изучать свой родной язык, стараться читать, слушать музыку, смотреть фильмы, например. Это все равно применимо, даже если вы изучаете другой язык. Когда мы говорим, например, изучаем английский язык, нам также говорят: слушайте фильмы, посмотрите фильмы, слушайте музыку, читайте, да, так это и применимо к родному языку. Кроме этого, это же, конечно же, воспитывать своих детей на родном языке, передавать знания, это очень важно. И в-третьих, что же еще можно сделать? Ну, что я, например, делаю? Я поделюсь тем, что я делаю. Какой вклад? Это я, например, начала снимать в Ютубе видео на родном языке, на 2 языках они у меня выходят на канале. И я очень рада, что на якутском языке просмотров на видео больше. Ее смотрят не только у меня там на родине, смотрят и в Казахстане, и в Кыргызстане, и в Узбекистане, судя по статистике. Также какой вклад делаю? Я начала писать на родном языке рассказы для детей, и сейчас я работаю над книгой. Она у меня на 3 языках будет. Я, конечно, решила замахнуться. Я пишу на якутском и русском, и потом далее будет перевод на английский язык. Если почему я еще начала писать свою книгу, это потому что рассказы у меня на очень простом якутском языке. Все-таки у людей, у многих, и в том числе у меня, было понятие о том, что якутский язык, который вот печатный, он должен быть красивым, он должен быть богатым, он должен быть похож на наш аламхо, чуть ли на языке алампа, это вот все наши писатели, эпос. Очень богатым, красивым должен, да, язык очень красивый, любой язык очень красивый, тем более родной язык, он вообще мега вообще несравнительно красивый. Ну, потом я поняла, что такие тексты очень сложно современному человеку, ребенку из Ютуба понимать. И теперь я сама решила писать в таком на очень простом, понятном языке. И я давала читать старшему сыну свои черновики, ему очень понравилось. Хотя он базовое образование получил на якутском родном языке, но все равно он не так ее часто читает. Но все же он прочитал, сказал, что молодец, я. Когда я жила, например, в Якутске, я была частью сообщества родителей, которые хотят сохранить родной язык и передать своим детям. И мы проводили различные мероприятия онлайн и, например, офлайн. Проводили фестиваль родного языка в нашем вот городе. И я очень рада, что мои девочки, мои соратницы продолжают это дело. И вот буквально на днях состоится большой фестиваль. 3-й раз. Тахтара мен хурьёл робын хэп видео. Хэп ура. Антон корюёгом. Также, что я делаю для сохранения родного языка своим детям.
я сама с ними занимаюсь. Дети у меня на домашнем семейном образовании, и школьное образование, вот начальное, они получают вместе со мной. Но у нас так получилось по разным причинам, и это тоже хорошо, потому что я их обучаю на родном языке. Даже если, например, Тимир читает на русском языке, он читает очень хорошо, или на английском, он пересказывает все на якутском языке. Да, я очень много раз хотела записать это видео и каждый раз откладывала, потому что у меня шумно, дети ходят туда-сюда, но несмотря на это, я сегодня решила все это отснять. Извините, пожалуйста, за лишние звуки, возможно, они у меня еще вот туда-сюда ходят. Пожалуйста, ты хамангаре? Махтал. Давайте подытожим видео, о чем я сегодня с вами говорила, о том, что важность изучения родного языка, почему это ее нужно изучать, и рассказала о своем опыте, о том, что как мы воспитываем. Да, у нас только вот одно правило — разговаривать дома на родном языке. И мы очень много разговариваем с детьми, спрашиваем их, как у них день прошел, как прошло занятие, куда вы ходили, что вы делали, что вы смотрели, что вы увидели. И вот расспрашиваем, и дети начинают говорить о чувствах, например, потому что о чувствах все-таки важно говорить, что ты почувствовал, когда там кто-то тебя обидел, или то, что тебе не понравилось. И дети начинают описывать, что они чувствуют, и ты все равно подсказываешь и помогаешь подбирать слова. У меня есть такая ужасная еще привычка, я все время делаю правки в языке. Там кто-нибудь скажет, использует, например, русский язык, бывает, я то, что я заметила, то, что Тимир иногда не хватает слов, или он очень много начинает общаться на русском языке, и когда приходит домой, у него такой, как это слово было, типа, я классно погулял, и там какие-нибудь еще другие слова вставляет. И, конечно, я ему подсказываю и все время отправляю. Может быть, это плохо, но иногда я думаю, что все-таки это работает. И плюс еще вот не только говорить на родном языке дома, но у нас еще правило то, что если ты не знаешь слова или забыл это слово, скажи это на английском. Также мы практикуем именно вот знание и говорение английского языка. Дети у нас на второй год уже изучают английский язык, и иногда бывает то, что они начинают на английский переходить, когда я им говорю, не надо использовать русские слова. Вот. Ну, надеюсь, мое сумбурное такое видео вам понравилось, и вы что-то для себя новое узнали. Пожалуйста, подписывайтесь, комментируйте, поделитесь своим мнением и своим опытом. Я попробую еще несколько видео на тему сохранения родного языка записать. Ну, наверное, кто-то еще спросит, а почему вы записали на русском языке, почему не на родном языке? Потому что я считаю то, что больше людей увидит это видео, это будет намного лучше и практичнее, и больше пользы будет. И я, например, вот живя в Казахстане, вижу то, что все-таки здесь много людей, которые не знают, например, казахский язык. Есть проблема такая же, да, то, что вот дети, с которыми играют мои, там не все знают свой казахский и свой родной язык. И это очень актуальная проблема у всех народов. У всех народов. Даже если посмотреть даже вот эти англоязычные сериалы, там бывает то, что вот китаец, ты не знаешь своего родного языка, и все равно у каждого человека, у каждого народа есть тяга к своим истокам, и этот исток мы должны непременно сохранять и давать дань уважения нашим предкам. Үлкен рахмет, барға мақтау. Thank you. Сесени. Вот.
Так, все слова, все языки, которые я знаю, сказала, фразы. Все, bitti. Мақтал.